Это не для хлеба. Пойдет. Сейчас посмотрим. Всем доброе утро уже. О, ну неплохо для первого раза. Отлично, я бы сказал. Я люблю, когда плотный хлеб. Пропекся все? Да, конечно, отлично. Клево. Короче, нормально? как я люблю. Она, кстати, мука заканчивается, надо муку взять. Для хлеба есть там мука, мы брали. 5 килограмм. А для булочек нету. Отличный хлеб. О, мне нравится. Буду пробовать разные рецепты. Потом уже определюсь и выберу. Найду, как говорится, свой рецепт. Вот и все. Ради маленькой трубы такое отверстие делать. Не, нормально. Сейчас как раз у нас получается дойдет здесь до потолка, а дымоход немножко сместится вправо. И туда раз и все. Четко будет. Сейчас надо собрать эту глину, которая у нас осталась. Мы ее вторую жизнь дадим, потому что я давно снимал верхний слой. И сейчас надо будет ее замочить, как раз она размякнет, и потом заново обратно там, застелить ее. Специально не выкидывал. Сейчас, скорее всего, со стен, которые снимали глину, тоже ее будем замачивать и ляпать обратно. Тебе надо было сперва меня сюда затащить. А на место пойти нельзя, да? Можно. А, подожди, а надо, чтобы снег... По одному давай. А, вот снег. А как ты это делать? Просто вот есть какие-то прям сильно снежные такие. Не тяжело? Нет. А? Нет. По одному же кирпичу. Я же как ты по 6 не таскаю. Теперь я туда, стопку. Ага. Блин, здесь прям совсем. Заснежь. У нас уже все тает на улице. Все, солнце, да, вышло. Завтра, представляете, так резко. От минус 21 до плюс 3. Нэнси, ты что здесь делаешь? Красотка. Подожди, там. Все не надо. Контролер, а все контролирует. Девчонка наша. Ой, держи. А глазёки там вылупила. Ты что такие глазёки, а? Чё? Ой. А который на полу тоже? Нет.
Она не может понять, что происходит. Почему закрывают там? Ты недавно все залазила, да? Ага. Смотри на нее. Никак, да, закрывают. Закрывают, Нэнси. Проход весь. Какие у тебя миниатюрные ножницы. Они специальные. Для фольги. Никак не может не залезть, да? Вот никак. И так проходит, и так, ну и так. Что, заканчивается? Да нет, что-то перестало это функционировать. Сейчас самое такое сложное, можно сказать, вырезать отверстие в шифере. Так. Ёк-макарёк. Так, вот он карандаш. Сначала с этой стороны наметим, потом перелезем наружу и с той стороны выпилим. Полезли туда. Что творит мой муж, а? Руш, ты меня кричал, чтобы тебя поснимать? Не могу наверх смотреть. Ага, так. Слепит. Разверни ему трубу, Диана. Блин, она на меня не свалится. Пойдет, я держу ее. Так. Упирается, да, на? Вот так. Так. Отпускай, убирай. Так. Может быть, мне залезть на лестницу и ее помочь тебе отодвинуть? Что там, уперлась во что-то? Ну, как сказать, уперлась, да, в дом. Так, а ты можешь лестницу сейчас подставить под трубу? Или да, на трубу ее закинуть вот сюда. Давай, давай. Во что упирается? Так доску не упирается. Все, теперь не будет упираться. Должна. О, О, встала. сейчас. Еще надо ее разворачивать в трубу. Правильно, снег убери, а то, блин, тяжелая за снег. Лишний груз, да? Ага. Фу, сколько, интересно, она весит, но потяжелее, чем шифер. Я хотел сначала короткую, думаю, ладно. Потом думаю, короткая будет хуже. Чем длиннее труба, тем лучше тяга. А-а-а. Все, давай, поехали. Поехали. Чуть не едет, да? Разверни, Диана. Зацепится за доску. О. Вот так вот, давай, Рушик. Все. Блин, опасно. Особенно снизу опасно стоять. Вылетит, так сорвется. Она не должна. О.
конечно, она тяжелая, толстостенная она. Ура! На крыше труба. Ладно, а я думала... Я не верил, что мы это сделаем. Как лезть, так ты не орешь, блин, а как... Не хочешь нас снять? Вот лазить высоты не боится, блин, а как спускаешься, так она начинает, блин, тут панику устраивать. С лестницы она уже сама сможет слезть. А вот с Так она крыши- сейчас она же не будет слазить, значит наверх полезет. А потом будет орать, снимите меня. А к нам пришла посылочка с Василька, с любимого Василька. Рушан съездил, забрал посылку. Здесь у нас постельное белье сатин семейный. Вот такое вот постельное белье сатин, 100% хлопок. Без молнии. Я не беру с молнией. Мне очень не нравится. Вот. Потом набрала здесь полотенец. И себе, и на подарки. Полотенце махровое. 70 на 140. Получается, это шоколадный цвет. Взяла белое полотенце. Тоже 70 на 140. Сейчас я вам открою и покажу. Лаванда 70 на 140. Здесь бордо. Бордовый. Тоже 70 на 140. И здесь Василек. 70 на 140. Синее полотенце. Так, еще полотенца здесь у нас идут. Лазурь 70 на 140. И такое барное полотенце, стандартное. Молодая зелень, тоже 70 на 140. Красивый цвет. И шоколад еще один 70 на 140. Руслану нравится шоколад. Кстати, нужно попробовать, там у них еще расцветка черная есть. Нужно будет попробовать. И здесь полотенчика. Что-то маленькое. Одно маленькое, видать. Взяла. Вот такое вот. Махра хорошая. Полотенца не толстые. Махра такая короткая. И она быстро просыхает. Тут мне нравятся эти полотенца. Мы сами ими пользуемся постоянно. Поэтому я и взяла уже побольше полотенец. Вот. Сейчас покажу вам. Давайте вот это зеленое. Смотрите, какой цвет красивый. Такой прям яркий. Ой, какое оно мягкое. Гляньте. Отличное полотенце. Нам всем нравится. Даже вот в подарки, кому я дарила полотенце. Все тоже в восторге спрашивают, где взяли, где взяли. Всем советую. Любимый Василек. Вот. Так, обязательно взяла махровые вот эти коврики. Махровые ножки называются. Цвет манго. Светло-серый. Тоже синий. И здесь малахитовый. И зеленый. Вот, сейчас покажу вам. Ой, ну вообще без ума от них. Вот такие вот плотные коврики для ног.
Особенно когда с ванной выходишь, или вот мы с бани выходим, как они нас выручают. Очень удобно. И всем нравится, всех устраивает. И я взяла вот побольше уже, раз уже всем понравились. Уже, может, кому-нибудь там. Родственников у нас много, друзей у нас много. Кто-то спрашивает, интересуется. Ну так, почему бы и не подарить. Потом взяла я такие вот набор вафельных полотенец авокадо. В релаксе 4 штуки, 35 на 60. Вот такие полотенчики. Красивые. А такого ладно не буду. Ай. Вот мы ездили в поездку отдыхать. Вот я брала тоже с собой эти полотенца. Какие они удобные. Вот чем-то накрыть, прикрыть, расстелить, разложить там что-то на них. Там, допустим, ты там едешь на машине с друзьями на пикник, да. Вот вообще удобные такие полотенца. Вафельные. На все случаи жизни. Кто-то их использует. Вообще они идут. Пляжные вафельные полотенца. Крымские берега. Видите, пляжные идут. Вот еще одно заказала. Лаванда. Клевые полотенчики такие. Без ума. Буду еще заказывать. Так. И я точно такой же заказывала. Я, по-моему, тете Тане подарила. Вот, я себе такое же заказала. Да, я такое подарила тете Тане. Вот себе решила тоже заказать. С ананасиком. Клевое полотенце. Так что такие полотенца. Большие. Размер сказала, да, я здесь. Вот. Так, размер у него идет 150 на 80. Такие полотенчики. Потом вот здесь у нас набор вафельных полотенец. Лаванда. 3 штуки. 45 на 60. Вещи я уже покажу на влоговом канале. И примерочку, и что за вещи. Вот здесь и для Рушаны, и для меня, и платья, и костюмы. Так что переходите на наш влоговый канал и смотрите. Вот. Здесь взяли еще подушку. Подушка 70 на 70. Что-то Рушан говорит, давай попробуем. Это такие квадратные подушки. Вот. Решились. Ну, попробуем. Подушки нам нужно заменить уже. Это шерсть яка. Здесь идет. Сейчас я вам по ценам скажу, сколько стоят такие подушки. Подушка 6 яка оригинал стоит 962 рубля. Вот такие подушечки по 962 рубля. Постель сатин семейный стоит 2568 рублей. Набор вафельных полотенец авокадо. Вот такие вот полотенчики стоят 208 рублей. По 208 рублей. Потом далее полотенце махровое. 70 на 140 по 293 рубля. Вот эти полотенчики по 293 рубля. Коврик махровые ножки по 174 рубля. Такие коврики. Полотенца, которые вот эти побольше я вам показывала. Они у нас стоят по 128 рублей. Большие вафельные полотенца по 128 рублей. И это был любимый Василек. Ссылочка на интернет-магазин будет в описании к этому видео. И ссылочка будет на их инстаграм, что очень удобно. Будет тоже в описании к этому видео. Заходите, смотрите, выбирайте и, конечно же, заказывайте. Ну что, барабанная дробь. Первый запуск.
А, ты уже здесь все разложил. Всё, да. Сейчас задвижку не проверю. Она идет туда наверх. Дым идет. Блин, на камеру не видно, куда дым идет, Рош. А мы сейчас в трубу просто посмотрим и все. Не, наверх пошел. Ой, красиво. Да, Нэнси, идем. Ты же тоже помогала. Помощница. Да. А ты показал, да, что сделала здесь? Ну да, классник поставил. Я не показал. Ну, видно, что классник. Сварил. А сюда что потом будет вставляться? Здесь лоток будет. Потом купим металл и сварю лоточек. Смотрите, вместе с нами. Девчонка наша. Да, дым есть наверх, этому пошел. Вон там. Сейчас надо посильнее разжечь, чтобы посмотреть. Да, Трубу. уходит с трубы. Сейчас просто все везде отсвечивает. Нэнси, а тебе нельзя туда, без усов останешься. Нэнси. Все ей надо везде. Рушан на крыше, ей туда надо. На крышу. Ты побежала смотреть или еще не будет? Нет, еще пока не будет сейчас. Смотри, можно было и открытую топку сделать, даже дымом не пахнет. Не, все равно запах дров будет. Да? Ну, просто закрытая топка это более безопасно, потому что все равно вот, когда дрова трещат, они тщ. И учитывая то, что мы маленькую топку, если бы мы делали большой, огромный камин. Она тебе массаж делает. Спасибо, спасибо. Если бы мы делали этот большой камин, топка была бы побольше, чтобы можно было, допустим, туда подальше дрова. Тогда да, еще. Ну, можно экран поставить, но все равно с закрытой топкой безопаснее. Че, ждем, когда разгорятся дрова? Они, в принципе, уже разгорелись. Но дым пошел наверх. Чего и требовалось ожидать? Рушан как-то печку, да, помнишь, ты тоже чинил печку? Но У тети Гали. печники Тоже отказались от делать. печники отказались, а Рушан раз-два, правда, 3 дня, да? Мы туда ездили, делали. Нэнси, ты вообще... Хрюша! Вот, про это я и говорил. Ты что, видишь, она трещит дрова. Треск такой. Ты за то, что там гвозди? Нет. Гвоздей Это нет? зависит... Нет, нету гвоздей. Это зависит от породы дерева. Какое-то дерево, оно трещит, какое-то... Да. Смотри, прожгло. А, да ты чё? Да. А, вот и поэтому и надо, чтоб Закрытая крышка была, топка. дверца. Нет, дым наверх идет, все. Так что спасибо тем, кто был с нами, кто поддерживал Рушана. Вам огромное спасибо, здоровья вам и вашим близким. И спасибо огромное за поддержку. Благодаря вам у нас все получается. Спасибо, что вы у нас есть. Что, идет? Идет. Просто я не вижу, что я снимаю, если честно. Ой, я закрытыми глазами. Ты что-нибудь видишь, Руш? Да, идет. Здорово. Хотим вам один момент показать. Вот просто горит, допустим, это с открытой топкой. Ставим дверь. Ай, это пыльно. Вон какая тяга. Ага, сейчас она даже нравится. Ой, как красиво. На камеру это не передать, но это реально красиво. Нам, по сути, такая тяга не нужна, но когда здесь станет задвижка, вот здесь я рукой буквально закрываю, и оно уже более плавно горит. Ну-ка, подожди, сторонка. А когда камень потом облицуется, будет вообще красота. Ой, чуть в воду не хотела. Будет вообще красота. Ну-ка, сюда отойду.
Угу. Красиво. А самое главное, безопасно. Зашли домой погреться, и у нас здесь чай будет с домашним хлебушком. Так что Знаешь, всем... не хватает здесь еще Чего? домашнего масла. Все да. домашнее. Давай корову заведем. Ага, Давай. ага, сейчас. И будет Спасибо. тебе домашнее масло.